Короче, притащили вот такую тырку. Жалоба, что не заводится. Но сразу было видно, что боком стоит шкив. Вот такая вот дырка в нем появилась. Выломал его. Вот так БУ у нас есть в наличии. Вот так он должно выглядеть. Вот это остатки шкива. Вот. Звездочку, сальник тоже поменяю. Вот в наличии все есть. ГРМ тоже подкинем, потому что хозяин говорит, не менял, но в плохом состоянии. Говорит, ни разу не менял. Уже года 2,5 на ней ездит. Ну, сейчас быстренько сделаем и отдаем ее. Все хорошо, что в наличии есть.